1870-го, и он где-то похоронен на погосте там 1920 какого-то года, или там, ну, вот приблизительно, я плюс-минус вам в порядке говорю, что он прожил где-то тоже порядка 30 лет, как мой папа, как мой дедушка, как мой папа, как мой прадедушка. То есть у всех примерно родовая энергия одна и та же. То есть я как бы понимал, что мой век, в общем-то, тоже может продлиться не больше 50 лет. Поэтому я, в общем-то, стал самопознанием, самокопанием заниматься. И поэтому я ушел в школу. Ну, то есть я помимо цигуна, практиками цигуна, я понимаю, что одной энергетикой не напитаешь тело. Нужно еще заниматься своим родом. То есть многосторонне заниматься со своим здоровьем. Вот я как-то к этому подхожу. То есть я еще изучал нумерологию, я свой жизненный путь там тоже просчитал. И там тоже Александров, он объяснял теорию какую. Там, как только вы берете обязательства перед природой, у вас прибавляется четверочки. Вам вместо шестерочек приходит семерочка, а семерочка уходит в четверочку. А четверочка – это еще один этап вашей жизни. Надо подумать многим ведущим людям, я пытаюсь вот это все немножко развернуть в массе, потому что знания я получал на протяжении всего периода. Даже когда бутылки собирал в детстве, я тоже получал знания, жизненный опыт свой. Да, потом были трудовые отряды, грамоты, передовика производства. Да, потом была юность, учеба в техникуме, потом была работа мастером, да, даже должность инженера главного района меня светила, но, к счастью, меня эта участь не настигла. Я стал заниматься своим бизнесом, сам на себя работать, заниматься челночным бизнесом. Квартиру я себе все равно заработал, не одну, поэтому как есть. Ладно, что я хотел. Вот эти аналогии сейчас со своей прабабушкой я считаю. То есть у моей прабабушки было 5 детей. 3 не выжили. То есть, ну, самая дольше всех жила вот эта девочка, Дуненок. Запамятовал имя. Коля, Миша и Нюра. Вот, все, вспомнил. 3 ребенка. Я их провожу обязательно по обряду. Сейчас уже у меня как бы есть идея. Так, да, это мои предки, скажем так. Я этим и занимаюсь. Я эти свои рода прорабатываю, потом провожаю. И они приходят в наш род опять очищенные. Так, ладно. Дальше остается там дед Миша. Он мне много дал вместо деда тоже. Брат моей бабушки Веры. Просто у Игоря сейчас семинар собирается быть. 9 жизней, 1 смерть, или силы имени моего. Я туда собираюсь. Он давал определенные домашние задания, что есть еще такие имена откупные, то есть в родах. Вера, надежда, любовь. Это его теория только. Я просто к этой теории решил сейчас свой опыт применить, что все имеет место быть. У меня бабушка Вера была. Мама ее, моя прабабушка, баба Дуня, она была целительница, скажем так. Ведунья, колдунья, не знаю. Ну, в общем, людей исцеляла. К ней приезжали генералы лечиться и так далее. То есть, как бы она на всю округу имела определенную славу. Была вроде как директор колхоза. Ее никто не трогал. Да, ну, войну у нас, во время войны у нас немцы стояли в нашем доме, она рассказывала по поводу беспорядков. То есть, стояли немцы, финны и румыны. Грабили, убивали это румыны и финны. Немцы сами, кстати, мою Нюру хотели там застрелить. Финн хотел застрелить. Вот девочку Дуненка, она как бы немножко неадекватно вела. И этим финну не понравилось. Он ее хотел там пристрелить. Немец не разрешил это сделать. То есть ее не расстреляли. И курятник, там, который хотели они разорить, он сказал не трогать эту семью. Тем не менее, в нашем доме жили немцы. Потом, когда немцы ушли, в нашем доме наши жили. И говорят, там возле нашей яблони стояла пушка и стреляла вот в сторону туда песочни за 5 километров. Как-то так, вроде о чем, ни о чем. То есть там сильные бои были. Кстати, мой дедушка там воевал. Впоследствии он там квартиру в Калуге себе взял. То есть у него на выбор ему давали
квартиру либо в Подольске, либо в Калуге. Он сказал, поеду в Калугу умирать. Говорит, здесь похоронил всех своих лучших товарищей на этой земле, на Калужской. По поводу, что, скорее всего, ну не то, что скорее всего, то есть дед был мировой, он коммунист был, я так полагаю, НКВДшник, скорее всего, был, как я рассказывал. То есть, как бы, дело свое знал. И с немцами боролся, и с гнидами, наверное, боролся в своем окружении. Так, да, так вот, я тут как раз историю такую вспомнил, что моя бабушка и прабабушка, когда моя прабабушка умирала, она умирала у меня в деревне, и бабушка ее провожала. И, скорее всего, она хапанула, ну, ионных преемников, скажем так, преемников тонкого плана. Ну, кто в этом не разбирается, так скажу попроще, помощников ее. Когда обычно люди такого толка умирают, они свои навыки передают какой-то другой женщине. Скорее всего, женщина оказалась моя бабушка, баба Вера. То есть, так называемая закладная тоже ведьма, и в то же время откупная ведьма, как раз от этих грехов. И был такой случай, у нас квартира была на Ленинском проспекте. Она хорошая квартира была. Да, и там она с соседкой жила. Маша ее звать-то, вспомнил. Тетя Маша. И моя бабушка внезапно умирает от рака желудка. Буквально за неделю. Да, и эта квартира, комната в этой квартире достается ей, этой тете Маше. Ну, наверное, и всех этих помощников она забрала себе. Возможно, это мое предположение. Ну, как я читаю этот тонкий план, я имею возможность его просматривать. Есть у меня определенные возможности. Ну, и как-то так. Вроде о чем, ни о чем, как я люблю говорить. Да, вот, что хотел рассказать. Вот. Дальше хотел какую-то нить поймать. Да, я по поводу чего? По поводу вот этой всей продукции, молочки. Почему я не хочу молчать? Я говорю об этом. Каждый может, в принципе, отмалчиваться в нашей ситуации. Я как бы живу на даче сам по себе, никого не трогаю, меня никто не трогает. Ну, знаете, до меня никто не доберется, но до моих детей уже давным-давно добрались. Они расплачиваются здоровьем своим миропониманием, то есть у них уже мысли не такие, как наши, то есть они далеко-далеко уже деградируют. Это только мое мнение, оно может с чем-то не совпадать, но я что думаю, то и говорю. Считаю, что, наверное, так и есть. Почему я это веду разговор? Что если мы сами не поменяемся, не будут меняться наши дети. Надо начинать с самих себя. Вот, люби себя, чихай на всех, и в жизни ждет тебя успех. Это первое правило. То есть, как только вы наведете порядок в самом себе, станете примером для своих детей, дети тогда будут оглядываться на вас и будут сами меняться. У меня сейчас в семье такое немножечко происходит. Я смотрю, у меня лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я. Люблю, кстати, Льва Петрова. Хорошую книжку написал про Остапа Бендера. Да, почем опиум для народа, да? Да, и тут Остапа понесло. Какие фразы крылатые. Да. Да, ну вот я еще что хотел сказать. Я уже приводил не раз такие слова, что сначала вы должны заниматься самим собой. Потом, то есть люби себя, потом своей семьей. Будет ваша семья в порядке, будет ваш род в порядке. Занимайтесь потом родом. Род народит народ, если будет род. Если рода не будет, народа тоже не будет. А народа не будет страны. Это, кстати, многим деятелям на заметку, которые бегут спасать страну. Все делать надо по порядку. Спасайте, прежде всего, самого себя. То есть надо все делать по порядку. Русский вообще фольклор и русские слова, они очень многоемкие, с пониманием вещей. Занимайтесь порядком, наводите порядок в самом себе. Разумным будьте, с разумом подходите. То есть с пониманием веры, то есть я еще раз говорю, то есть когда у вас вера
твердыня, совесть, порядок, разум, все это к центру относится, к элементу земли. Как только у вас это появится, вы начнете понимать, с чего начинать в этой жизни. То есть начинать надо с самих себя, со своей семьи, дальше свой род блюсти. То есть вы начнете понимать, что для чего и для кого, и почему надо так себя вести, а не сувать язык в жопу, засовывать в чужую жопу. Многие так поступают. Если у вас будет план не только на эту жизнь, но еще на вечную жизнь, на жизнь в вашем роде, продолжение вашего рода, то, в общем-то, будет многое вставать на свои места. То есть вы будете понимать, куда двигаться и для чего жить. Есть такая интересная фраза, я ее услышал от Сергея Петровича. Он показывал нам, как работать с тонким планом, а ему эту фразу рассказал тоже один товарищ, тонким планом его обучал, который был в спецслужбах работал, и у которого руки были по локоть в крови. И он говорил, что меня, наверное, до сих пор Господь не прибрал, только, наверное, для того, чтобы я все-таки делился той информацией, которую имею. И, говорит, он делился мне, а я делюсь вам сейчас, потому что я получал информацию. Ну, то есть мы обычно информацию получаем из уст в уста, какую-то ценную. Ее надо распространять. Так вот, даже если у кого-то руки по локоть в крови, есть такое еще понимание, что не важен какой старт, важен какой финиш. На заметку. Наверное, давайте я, наверное, дальше болтать не буду. Вот на этой, наверное, глубокой фразе я, наверное, закончу вот это свое представление. Нравится, ставьте лайки и подписывайтесь. Кого это раздражает, отписывайтесь. Не смотрите, не расстраивайте себя. Еще выйду. На 2 части разделю.